Привет всем! Вы, наверное, поняли, о чем сегодня пойдет речь. Пойдет сегодня речь не об этой программе, но для звуков для нее. Сегодня мы разберем для 1.6, для CSGO и для Dota. Нам нужен формат Facurity, фабрика форматов. Как всегда, заходим мы сюда. Для 1.6 мы пишем 8000. Раз, два, три. Тут ставим он один. Жмем ОК. Рабочий стол. И звук. И немножко подождем. Звук готов. Проверяем кодировку. 128 килобит в секунду. Теперь для CSGO. Это мы удалим. Для CSGO у нас такой. 220, 50. Так, жмем ОК. Нажали. То же самое делаем. Смотрим. Получилось 352 килобайта в секунду. Кстати, у CSGO и Dota одинаковый формат. Вот то же самое, 352 килобайта. У нас тоже получилось 352. Вот видите? Так, все, на этом мы закончим. Всем удачи!